Слава Господу, братья и сестры, как прекрасно, когда наши дети, наши благословения от Господа, Аллилуйя, славят Господа, прославляют. Это прекрасно слышать, знаете. Дети – это будущее, это будущее тела Христова, Аллилуйя. И мы должны молиться за них, мы должны влаживать, мы должны учить их. Учить, что самое первое, самое первое и всегда на первом месте должен кто стоять. Иисус Христос. Не мир. Нет, не мир. Бо мир поглощает, и в мире все по-другому. А в Церкви Божьей с Иисусом Христом все правильно, все как надо должно быть. Аллилуйя. И мы должны говорить детям, что в Церкви нету запретов. Есть предупреждение. Бог предупреждает. Бог не запрещает, не запрещает. Бог предупреждает тебя, если ты пойдешь, сделаешь так, будет тебе вот так. А если ты будешь слушать Бога, познавать, то Бог тебя убережет. Аминь, аминь, слава Богу. И перед перед своим свидетельством, аллилуйя. Я хотел бы зачитать слово Божье. Слава Богу, знаете, я когда приехал вчера домой после молитвенного, после молитвенного, и так лег, знаете, и так начал прокручивать, что получилось, где что случилось, и думаю, мгновение, просто это все было мгновенно и шло. Братья свидетели, он, брат Виктор сидел спереди, он все нормально видел это дело. Слава Богу, ну все по порядку, аллилуйя. Сначала Слово Божье, а потом уже все, слава Богу. Смотрите, я хотел бы зачитать Слово Божье в э, Псалом 90, 99 и до конца. Ибо ты сказал, Господь, упование мое, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим, не приключится тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему, ибо ангелам своим заповедает о тебе, охранять тебя на всех путях твоих, на руках понесу тебя, да не приткнется о камень ногой твоей, на спида и Василиска наступишь, попирать будешь ва и докона. за то, что за то, что он возлюбил меня, говорит Господь. Избавлю его, защищу его, потому что он познал имя мое. Зовет ко мне, и я услышу его. Сними в скорби, избавлю его и прославлю его. Долготою дней, насыщу его, и явлю ему спасение мое. Аллилуйя, слава Богу. И вы знаете, я вчера вечером, вчера вечером прочитал этот псалом 90, -й. он такой назидающий, знаете. И я думаю, Господи, я благодарю Тебя, что Ты своим ангелом, слава Богу, заповедаешь, охраняешь. Ничего не предвещало, мы ехали куда? Мы ехали на служение, братья и сестры, сестрами ехали на служение, на молитвенное, слава Богу, ехали служить Богу. И вы знаете, получилось так, что едем по дороге, и такая сырая погода вчера была, дорога, ну, две полосы, все нормально, ограничение скорости, все нормально, все хорошо, как в Финляндии, все нормально, все по законам, все ездят, все классно. И знаете, когда уже 80 километров было, я ехал, потом переключался, знак, я проехал 60 километров, знак, я сбросил скорость. И в эту секунду меня здесь идет машина, встречка идет, так, напротив нас. И меня обгоняет машина, джип обгоняет меня и подрезывает меня. Представьте себе, вот, на скорости, а скорость обгон, 60, как, это первый раз, я такого первый раз за 4 года в не вижу. И вот эта грязь, вот этот снег, эта грязь, это все, понимаете. У меня сборники шутят. Не было ни доча, ничего. Я ехал, нормально все. И просто вот так, залепило стекло. Вот так снег полностью упал, наверное, сантиметра два на лобовое стекло полностью. Хлоп и все. И этот дальний, и этот едет навстречу, это дополнял, ну, и сзади еще один там. Я не могу думать, как я успел нажать это самое, чтобы дворники сработали. Я не знаю. Этот проскочил вот так. Вот, все, мгновенно, понимаете. А тот помчался ему, что там, все нормально. А этот сзади хорошо, что у него расстояние было. Вот так чуть-чуть, и он бы вошел бы у меня прямо. И я так, знаете, так, секунда, а едешь дальше. Так вроде бы все нормально. Витя говорит, Витя молчит, знаете, брат молчит и смотрит на меня. А я ж ничего, я молчу, только так, знаете, такой. Он говорит, тяжело, брат. Я говорю, да нет, мне не тяжело, мне просто неприятно. Знаете, я понимаю, что Бог сказал, заповедаю ангелам своим, и я понял, что дьявол ходит, как рыкающий вел. Он старается, когда мы едем на служение, дьяволу не нравится это. Дьяволу это не нравится. Потому что начало... Небо. Небо слышит начало. Слава Богу. Когда люди молятся, небеса открываются. Приходят благословения на семьи, на города, на церкви. Аллилуйя. А дьяволу это не нравится. И он ставит свои кости старается поставить. Слава Богу. Аллилуйя. Но Бог всегда с нами. Аллилуйя. Я даже вчера хотел сказать, ты, то, наверное, то, наверное, не я рукой. Ангел, наверное, ударит по этой, по этой клавише, чтобы сработали дворники. Все, я не все хай, я не знаю, махнул так мгновение, просто секунды. Это благодать. Это любовь Божья. Знаете, и Бог говорит, знаю. Знаю вас. Знаю, что вы мои дети. И я ставлю свою защиту. Бог показал свою защиту. Бог защищает. На каждом шагу. Где мы не шли, как мы не шли. Потому что, знаете, когда ты встаешь, когда ты едешь, когда ты идешь на работу, утром встаешь ай, по дороге помолюсь. Нет! Выезжаешь, встань и скажи, Господи, благослови. Господи, поставь свою защиту. Я твое дитя, а ты мой отец. Поставь свою руку надо мной. Тем более водители. Сейчас такое время, что только нам надо только не только ее молить, молиться и в машине ехать и везде. Зима. Летом немножко можно расслабляться, а зимой нет. Все. И мы должны так. Постоянно Господь, Господь, Господь. Слава Богу. Аллилуйя. Ну, меня сейчас постоянно прославление играет в машине. Да, это благодать, что нашел финский канал, это самый молитвенный, слава Богу, это там молитвы и песни про Господа. Слава Богу. Ну, в какой стране живу, слава Богу, финляндии. значит, надо, финский язык, слава Богу. Аллилуйя. Еще хотел поделиться, знаете, еще такое Маленькая, как я вчера, я просил у Бога вчера и говорил на, дома, на молитвенной, что как бы свидетельство. И маленькое свидетельство, да, но оно приятно, я думаю, и мне оно приятно, конечно, и Богу. Знаете, я сегодня поехал, утром надо съездить было к работодателю, там кое-что начало проясняться насчет работы, слава Богу. Но я приехал просто, а я был брат брата Александра, я говорю, брат Александр, а зачем вот это здесь резетка у меня в машине стоит, резетка, как вот, ну как вот везде, в домах. Он говорит, это чтобы обогреватель включать. Я говорю, да, а я что ну, Хорошо. А этот обогреватель пошел, смотрел цены, начинается от 50, 60, 70, 100 евро. Ну, нормальная цена Ну, я ж... Хорошо, надо обогреватель. Сегодня утром еду к работодателю, и у меня, знаете, не на сверху замерзла это самое, намерзло, а внутри намерзла. Я говорю, вот это все был бы обогреватель, я говорю, знаешь, оно включено и не было ничего, нормально было, знаешь. Ну я ж поехал к работодателю, приехал, идем сидим кофе. Ай, как же я сказал? А, я говорю. Вот эту розетку только нашел вот это для обогревателя. А, а работодатель говорит, а тебе надо? Да вообще-то я хочу, говорю, купить. Не надо, говорит, покупать. У меня есть, я тебе дам. У меня лежит два, я тебе один дам, мне не нужен. Я не смотрю, Говорю, а я так смотрю, говорю, господи, мелочь, ну ты здесь показываешь. Я знаю, что тебе сейчас, в этот момент, надо. Я, он все знает. Он знает каждую мелочь. Она. И он знает именно, что тебе сейчас надо. Я думаю, почему я ее не могу купить никак? Ну не могу и все. Ну как бы, не то, что там деньги, но ну, не могу и все. А Бог приготовил. Говорит, вот, он здесь. Слава Богу. Слава Богу. Я благодарен нашему Богу, знаете что он ставит свою защиту, что он посылает своих ангелов. Но самое главное, что он знал, почему это все с нами происходит, почему это защита, почему Господь благословляет. Он сказал за то, что он возлюбил меня. Самое первое, что Господь сказал, он возлюбил меня. Я говорю, Господь, может, я не до такой степени, но я люблю тебя. Аллилуйя. И дальше он говорит: возлюбил а, меня, избавлю его, защищу его, потому что он познал имя мое. Аллилуйя! Познал меня, возлюбил меня и познал имя мое. Оказывается, мы должны познавать Господа, познавать Его каждый день, искать Его лица, искать и познавать Его. Он говорит, Он познал имя мое, и я Его знаю. Господи, я не горжусь. Я горжусь тем, что я знаю. У меня нет гордости. У меня есть гордость за то, что я знаю Господа. Это так прекрасно знать Господа, когда ты знаешь, что рука Его постоянно с тобой. И сколько таких случаев было, что Бог говорит, я с тобой, я не оставляю тебя. Безвыходные ситуации, все пропало. Бог говорит, нет, за мной всегда последнее слово. За кем последнее слово? За ним. Не за людьми, не за кем а за ним последнее слово. То, что он скажет. Так как он скажет, то так и будет на земле. Потому что воля его для каждого из нас. И мы должны просить, пускай будет воля твоя, Господь Бог, а не моя. А Бог знает, какая воля должна. Бог знает каждое сердце, что ему сегодня надо. Он знает, кого, кто без хлеба, Пойди туда, прошел, он не знает, почему пришел, ему дали хлеба. Он не понимает этого. Есть люди, другой раз не понимают, чего так происходит. Но Бог знает. Я сегодня поехал, я это не ожидал, я по другому вопросу. Но у меня задался вопрос, и мне сказали, есть у меня? На, и я знаю, что это Бог. И я ехал, благодарил Бога, Господь. Ты знаешь. Ты показал еще раз, я с тобой, я знаю тебя. И наши сердца должны быть верны Ему, преданы Ему, потому что Он, поругаем Его, не бывает никогда. Так как Он сказал, то так и будет. И мы должны полностью доверять Ему и уповать на Него полностью, полностью. А тогда будет все хорошо у нас. Аллилуйя. Давайте поднимемся на наши ноги. Аллилуйя. Помолимся нашему Господу. Поблагодарим его. Я хотел поблагодарить. Господи, я благодарю Тебя, Господь Бог, что Ты...